अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अब ये हम ब्रेस्ट की तरफ जा रहे हैं। यहाँ पर कॉफ़ी ली है। Что, все уже тут? Оля еще сейчас. Она устраняет косяки. Да, а что она еще берет? Кофе. А у нас нету стакана никакого? Не. Ты заснял все? Да, так. Hello. Так, Ариша пиво пьет, да? Ну, говори что-нибудь, говори. Надо было снимать, когда они песни пели. Ну, давай песни будем петь сейчас, Всё, хорошо? музыки нету. Скажите дяде Торике, чтобы не курил. Да. Не кури, Фу, а то у него зубы будут, как у дяди Турика, все выпадут. Скажи, выпадут последние зубы. Да, это правда. Не курить, курить плохо. Ну, а это что делает, а? Воду пьет. Так, Лия, воду не пей, потому что остановки не будет больше. Лия, остановки больше не будет. То ये मेरे दोस्त Виталик है. Виталик, скажи что-нибудь. Что я скажу? Новогоднее настроение. Вот кофеечек попьем. И за стол. Я думала, ты пиво едешь. Ну, через сколько будем в Бресте? Часа 2. Часа 2, да? 2 часа 20 минут. Тебе дать салфетку, Виталик? Система показывает. Виталик, дать салфетку? Надо мне салфетку. Поесть тебе дать? Нет. Там курица есть. Так, ёпта. А что за кофе взял? Капучино. Нет, она вот идет. Капучино, понятно. Новогодний сюрприз. Можно отсканить, посмотреть, что за сюрприз. Я же говорила, что нельзя. Приятно, ты клубничный. हाँ दोस्तों, हम यहाँ पे पहुँच गए हैं। जगह तो बड़ी जबरदस्त किस्म की लग रही है। तो हम यहाँ पे पहुँच गए हैं। मैं आपको ज़रा रशियन कल्चर दिखाता हूँ। ये जैसे ही हम अंदर आए हैं तो सबसे पहले काम इन्होंने ये शुरू किया हुआ है। देखें, 3 पैक पी लिए इन्होंने। सब बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट में है। हालांकि अभी काफ़ी देर है रेस्टोरेंट के लिए। तो ये सब सामान अपने घर से लेके आए हैं। Что вам дать? Видишь, какая? Кого?
Там еще две. С наступающим 23-м годом. Всем всего хорошего. Самое главное здоровья. И мирного неба. А по-английски что-нибудь? О, хайду иду. Это весь мой словарный набор. А что на английском сказать? Ну скажи что-нибудь. Sunshine. Sunshine. Да. Везде, везде. Андрей! Могу еще сказать. Добрый вечер. Добрый. Как дела? С Как настроение? С наступающим. Настроение отличное. Луна светит. Вон. Снега, правда, нет. Ну ничего, нормально. Без снега тоже неплохо. Правильно, Андрей? Андрей, Шо? что ты скажешь? Ну, что сказать? Великолепно все. Ждем начала банкета. А скоро это произойдет? Я не знаю, что сказать. Судя по твоим родственникам, наверное, не скоро. Не скоро, да? Да, не скоро. А когда ты это видел? हाँ तो दोस्तों ये अंद्रे है, ये वितालिक है, А когда ты это видел? मेरे दोस्त। यहाँ पे ये जी शैम्पेन पड़ी हुई है और यहाँ पे जी ये वाइन पड़ी हुई है। अभी लोग अभी तक आए नहीं है, लेकिन वो आ जाएंगे। Повернись на камеру. Уважаемые Захид Захид. и Нурхан. Нурхан сейчас в Свате, кстати, он где-то полчаса назад звонил, привет передавал тебе. Да, вот я хочу вам передать, с праздником вас поздравить, привет передать. Как у вас дела? Мы вас помним, уважаем. Приезжайте к нам. Ясно, я надеюсь, что он это видео увидит. Ну а ты помнишь Захида или Нурхана? Если это те, которые с видео, то зрительно помню. Зрительно помнишь, да, ты, наверное, не слишком Вы на знаком с ними. вокзале с ними сидели. Да. Видел, да. Так что привет. Привет, да. Ясно. Надеюсь, они это видео видят и какой-нибудь коммент оставят. Да, Нурхан такой солидный, в теле мужчина, качок такой. Да, согласен. Захид более спокойный, коммерсант такой, видно, что рассудительный человек. Да, согласен. Ясно. अच्छा तो दोस्तों ये अभी сколько время сейчас? Вот часть, половина. Нет, неправильно идут. Это неправильно идут. Если мы в 9 вышли, я думаю, в 9 полдесятого. 10:30 21. अभी ये 10:30 बजे हैं यहाँ पर अभी, और हमारे जो ये यार दोस्त है वो अभी तक नहीं आए। तकरीबन 20 के करीब बंदे आ चुके हैं, तो अभी और लोगों का इंतज़ार हो रहा है। तो उम्मीद है सब कुछ अच्छा ही होगा। ये जगह वैसे काफ़ी ज़बरदस्त किस्म की है। ये शहर से तकरीबन 20 किलोमीटर के फासले पर है, और इन्होंने यहाँ पे ये घर भी बनाए हुए हैं। इंशाल्लाह मैं कल सुबह आपको दिखाऊंगा। अभी तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। यहाँ पे इन्होंने बंगले बनाए हुए हैं, हट्स बनाए हुए हैं, और हमारा जो है वो उस साइड पे है। वो तकरीबन कोई 12-15 बंदों का है। हम वहाँ पे हैं, और बाकी जो ये इनके रिश्तेदार यार दोस्त हैं, उन्होंने उनके लिए ये सब यहाँ पे घर लिए हुए हैं। तो काफ़ी सस्ता है। मैं अपनी तरफ से ये एक सेकंड, ये काफ़ी अंधेरा है इस वक्त यहाँ पर, तो पैसों के लिहाज से तो मुझे बहुत ही मुनासिब लग रहा है यहाँ पर। इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन जगह बड़ी ज़बरदस्त है। क्योंकि अगर ज़्यादा लोग हों तो वो शहर के कैफ़े रेस्टोरेंट में आ नहीं सकते, और किसी का भी घर इतना बड़ा नहीं होता कि वहाँ पर ये 50, 60 या 100 बंदे इकट्ठे हो जाएं। तो इसीलिए उन्होंने ये शहर से बाहर इंतज़ाम किया हुआ है। तो देखते हैं क्या होता है। तो आप मेरे साथ रहें, जो कुछ होगा मैं आपको वो सब कुछ सच दिखाऊंगा। इससे पहले के लोग यहाँ पे आए, मैं आपको जल्दी से दिखाता हूँ कि यहाँ पे उन्होंने क्या प्रोग्राम बनाया हुआ है। तो ये जी मुख्तलिफ़ किस्म के सलाद है, और
यहाँ पे जो अल्कोहल है वो बंदा अपने साथ लेके आता है, शायद इसीलिए इतना सस्ता है। तो ये टेबल रखी हुई है यहाँ पे इन लोगों ने। ये जी मेरे दोस्त की बेगम है और ये इसकी क्या कहते हैं, इसको नवासी कहते हैं, क्या कहते हैं। जो विशेष दवाई скажи что-нибудь। तो जी ये एक और टेबल है, ये मेरे दोस्त है। Не. Прям не знаю. Да, я лично знаком. Вот. Истинно обожаю. हाँ, तो ये थोड़े से सुर में भी है, दिखाता हूँ आगे। Не знаю, что он говорит. Ну я тебя хвалю, да. तो ये और लोग, तो ये जी और टेबल पड़े हुए हैं, सारे लगे हुए हैं। देखते हैं, ये तो नीचे का हॉल है, ये मेरे ख्याल में कुछ ऊपर भी है। हेलो, ये मेरी दोस्त की बेगम है। अच्छा, यहाँ पे ये जैकेट उतारने की जगह है। Как вверху попасть? А как вверху? А что, вверху тоже что-то есть или нет? Да. А где это? Ну вот, иди переоденься. ये जी, ये ऊपर बच्चों की बैठने की जगह है। ये जी बच्चों के लिए कोई जगह बनाई है इन्होंने। अच्छा, ये बैठे हुए हैं वहां पर। हाँ, हाँ तो दोस्तों, ये हम बैठ गए अभी। ये जी सलाद है, इसको ओलिविये बोलते हैं। है तो ये फ्रेंच सलाद, लेकिन इसको आम जबान में रशियन सलाद बोलते हैं। ये कोई और सलाद है जिसमें मुर्गी है। Говядина. Это не говядина, это курица. Думаешь? ये चिकन कोई, ये क्या है? Это что такое? ये भी कोई सलाद ही है। अब समझ नहीं आ रही क्या है, ये ट्राई करनी पड़ेगी। हाँ, इसमें मशरूम है, ब्रेड है, चीज़ है और ये बाज में फिश भी है। ये जी इनके सॉसेजेस है। Ничего не надо забирать, ешь все. Ну, срок, сунул все. Ясно? Ну, все налито у вас. Можете снимать. Пожалуйста, нет? Да нет, Нет? Подожди, да, подожди. да нет, да нет. подожди, что-то я... दोस्तों, अभी मैंने ये दोस्त से पूछा कि ये अभी मैंने नोट किया था कि वो लड़की आई थी, तो इसने कहा था कि इसने बोला कि मुझे ये चीज़ के बगैर सैलड दो। तो मैं थोड़ा सा हैरान हुआ, तो मैंने पूछा कि ये तुम क्या चीज़ नहीं खाते? तो उसने फिर मुझे थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन दी है कि वजह क्या है। तो उन्हीं के ज़बानी सुनते हैं, देखते हैं वो क्या कहता है। С наступающим Новым годом.
всем здоровья. Ну что, мы православные празднуем пост. До 6 числа, до 6 числа, 7 у нас Господне... Ну, Крисмас у вас. Да. Вот. Пост, что входит? У нас жесткий пост. Нельзя ничего живого, из живого. То есть ни молока, ни мяса, ни яйца, ни сыр. Вы сами понимаете, что постит нормальным образом, тот четко все это соблюдает. Вот. Ну вот у меня салат я покушал, попросил убрать из греческого сыр. Потому что это молочный продукт. Да, конечно. Ясно. Вот. Что я вам еще расскажу? Про пост надо рассказать или про себя? Ну, я все понял про себя. Тоже можешь говорить, если хочешь. Жив-здоров. А чем ты занимаешься? Занимаюсь я автомобилями и все, что связано с ними. То есть привожу, завожу, увожу. Короче, ты до сих пор живешь в 90-х, да? Нет, почему? Это вы живете по-новому, а мы живем как по-правильному. Вот как нас выучили и живем. Андрей, ты что-то хочешь добавить? А что вы хотите узнать? Не знаю. Скажи что-нибудь. Что конкретно? Привет передай англичанам. Привет я уже передавал. Нет, передай еще раз. Я пуштунам привет передавал. А англичанам смысл какой? Я там никого не знаю. Англичане возле меня сидят. Мне пуштуны ближе. Там мои Дай родственники. буси. Я вижу, что Виталик скучает. Виталик, Нормально, я так за людьми наблюдаю. я вижу, что ты сок пьешь. Как твоего брата старшего? Как старшего брата зовут? Юсаф Али, Юсаф Хусейн. Юсаф Али, Юсаф. Юсеф? Да. Али? Просто Юсаф. Юсеф? Юсеф, хоть мы и не знакомы близко, но я хочу тебе передать привет. Все-таки мы хоть какие-то дальние, но родственники. Я когда-нибудь к тебе приеду, честное слово. Мы все... Жди. Ну, чего прячемся? हाँ तो दोस्तों ये जो सलाद है ना ये जी रशियन सलाद है Ты обломался. इसके बगैर यहाँ पे न्यू ईयर कोई भी नहीं मनाता मैं Олег, पूछता हूँ ты обломался. Олег से पूछते हैं ये क्या कह रहा है Олег, расскажи что-нибудь про оливье. А, про оливье? Да. Ну, это салат... Нет, ну, он называется оливье, как французский. А на самом деле он считается русским салатом, который должен стоять на любом столе в любом случае. То есть, ну, Ага. если его нет, все, ошибка. Ошибка. Понятно, понял. А ты что хотел сказать? Да ничего не хотел сказать. Я думал, что это французы изобрели. Оказывается, это россияне сделали салат. Да? А мы вообще белорусы бульбу уважаем. Хорошо, понял. Ну, в общем-то, то, что я слышал, да, оливье это действительно французский салат. Нет, я Но не мы, сомневаюсь. русские делали его своими. Я не сомневаюсь, что оливье французский, но без оливье русский стол не смотрится. Скорее всего, в Франции его даже и никто уже не помнит, да? Скорее всего, да. Ну, наверное, помнит его, знаешь, кто? Подожди, кто брал россиян? Ну, Наполеон? Наполеон. Оливье, Наполеон. Я скажу. Виталик, что ты говорил? У меня этот салат все время был как горошек. Ага. И все детство, помню, мама говорит, горошек. А что он называется оливье, я уже только потом, когда вырос, я уже только потом узнал, что это оливье. Думаю, что такой за хитрый салат оливье, попробовать бы его разок. А что я все детство ел, так это я не замечал. Что с тобой? Эй, хулиганка. Это
это все впереди. Так же, как и впереди появление здесь, в этом зале, как и положено, сказочного главного персонажа Деда Мороза. Но будут подарки и будут презенты не только от него. Ну а сейчас, уважаемые друзья, мне интересно, с каким настроением вы приехали сюда, в это удивительно красивое место. Поэтому я прошу для начала всех мужчин, представьте, что правая рука, поднимите ее вверх. Это рюмочка холодной водочки. Мужчины, поднимаем вверх руку. Левая рука, поднимите следом ее. Это хрустящий огурчик. Милые дамы, поднимите правую ручку свою. Представьте, что это бокал благородного вина. Поднимите левую и представьте, что это еще один бокал благородного вина. Вы достойны этого праздника, вы его заслужили, и вы к нему пришли. Давайте я начинаю счет, а вы соединяете ладони. Раз, два, выше ручки, 3, 4, 5, 6, 7. Поаплодируйте себе еще громче, друзья. А теперь давайте вместе, сам я не справлюсь с вами, вашими семьями, компаниями, друзьями, самыми близкими, с кем вы встречаете Новый год, возьмем ваши бокалы и ваши фужеры, будем создавать праздничную атмосферу. На 3-4 под крики «Ура!» и с Новым годом встречаемся в центре ваших столиков. Вы готовы? Поднимаем повыше бокалы и фужеры. 3, 4! С Новым годом! С наступающим!
тебе підманула, як тебе підміла, як тебе Отлично. Стоять! Стоять! Открывайте шампанское. Берем бокалы, берем фужеры. Поднимаемся с ваших мест. И финальные 10 секунд. Давайте. Каждая компания себе. 10, 9, 8. Я ем на обед золотые слитки, бриллиантовый десерт, нефтяные ширки, мне имя безумно, красавец стратосферы, я ем города, морями запиваю, моя борода, в небо заслоняет кровные волны, туманы и дожди, мои ботинки лежат,